Видите, у нас тут отбывается кормление малой не, носители. не, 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 Я хочу задать вопрос. Вы житель этого города? Да. Здесь живете. А как... сколько вам лет, если 21. 21. 21. Что бы вы хотели, чтобы в этом городе появилось что-то новое? Вот чем бы вы э, хотели бы, чтобы что-то появилось? Что, что, не хватает? Эту кассету, может, эту, эту запись может смотреть люди из министерства, из, может быть, из нашего. Вот. У вас есть минута или время какое-то, чтобы вы могли обратиться к этим людям и сказать то, чем вы действительно нуждаетесь. Да. Ну, первая уже работа. Да, работы нет, уезжает на заработную такого заработка нет заработка ну, а, или есть и он очень маленький а как досуг ну вот, как, как вы проводите время как молодежь а я редко. всего я в учусь а вы работаете да ну здесь вы приезжаете вы разницу видите тех подростки ваших, так. которые в основном я чем хочу я не чтобы, знать, чтобы не, не знаю чтобы молодежь перестала там не знаю там, наркомания чтобы алкоголизм, не было ну то есть люди это, безысходности просто порой бывают. Просто людям нечего делать. И проводят время с и Дальше То есть у вас хорошая, четкая позиция да. по поводу того, что это то, чего не должно быть. Да, это абсолютно не должно быть. И в городе, в нашем городе это присутствует? Да. То есть ты, как, как... ты как? Ну я знаю, да, что в да. городе присутствует вы имеете такие факты, в том есть, продажи, потребление Ну, как бы факты не имеют, но я знаю. По но я не буду ничего рассказывать. Не а понятно, не знаю, что по друзьям это видно все. Ну да. Есть друзья, которые... Э, в какой школе вы учились? 12 12 Сколько у вас в классе ваших э, знакомых, которые стали на тот путь, о котором вы говорите? Какая количественная, вот, процентная все отношение? процентов сколько удалось жить? вот ну, на, на по тебе можно сказать что у тебя жизнь ну, более-менее удалась по крайней мере передо мной стоит адекватный молодой человек который может размышлять давать оценку тем или иным действиям хотя бы э, сколько из э, того количества э, вашего класса людей стало э, в зависимости ну или в общем-то не состояли в жизни ну не знаю ну, ну, процентов 40 точно. То есть 60 все-таки это... Ну да, я думаю, По крайней мере, тех, кого я знаю. В каком классе, в каком году вы закончили школу? 2007. 2007. То есть 40% это, которые, ну, можно сказать, что потерялись просто. Что можно сказать. Спасибо большое. Спасибо.